И еще один впечатляющий по своим свойствам препарат корпорации Success Together. Почему препарат? Потому что продукт прошел клинические исследования. Профилактика и лечение диабета первого и второго типа, а также проблем желудочно-кишечного тракта, гастриты различной этиологии, цистит, панкреатит, колит, а еще это гепатит, цирроз печени, синдром раздраженного кишечника и многое другое. Неоинулин – один из самых крутых продуктов Success Together. Успейте заказать, обратитесь к тому человеку, который познакомил вас с данным видео, попросите больше информации и помощь в оформлении.